Всем хало, дорогие зрители канала, с вами Random Short. Сегодня я вам хотел рассказать о всех растениях, показанных в фильмах Plants vs Zombies in Real Life. Да, как вы могли понять, сегодня непростое видео. У меня был старый должок, ведь видео о грохострелах из фильма очень плохое. Поэтому я решил сделать ремейк более масштабным и крутым. Всего в фильме 15 растений, но некоторые я объединил в одно место. Но перед началом я решил вам представить сегодняшнего гостя, который согласился поучаствовать в моем видео. Встречайте, великий и могучий Меркурий! Что ж, за такое участие можно и поаплодировать, а мы приступаем к обзору. Он появляется в первом и третьем эпизоде. Растение состоит из 5 листьев, стеблей и головы. Голова отличается одним лепестком сзади и круглой формой. Глаза полностью черные, стреляет одной горошиной. Горохострел, как и большинство растений, имеет мощную корневую систему, что можно понять из разлетающейся цементно-песчаной плитки. Ранний дизайн растения выглядит, как выразился я в 2020-м, пластилиновым. Голова более овальная и сплюснутая, а листьев у основания стебля всего 4. Подсолнух появляется в первом, третьем и четвертом эпизодах. Имеет 6 листьев, стебель и голову. Она состоит из 21 заднего лепестка и 23 передних. Также имеет глаза и рот. В отличие от горохострела, умеет моргать. Его способность производить солнце, за которое можно садить растения. Его ранний дизайн показывал нам 7 листьев, оранжевое лицо, в ремейке оно коричневое, 20 лепестков и немного открытый рот. В ремейке также стебель умеет вытягиваться вверх, что позволяет подсолнуху поднимать голову. Вишня появляется лишь в третьем эпизоде. Главный герой, которого мои подписчики назвали Сильвер, не может сажать это растение. По изначальной задумке авторов, вишневая бомба имела роль карты. Безумный Дэйв дает карту с изображением вишневой бомбы Сильверу. В конце раннего третьего эпизода герой разрывает карту с вишней, после чего происходит взрыв. В оригинальном третьем эпизоде Дэйв не дает карту Сильверу, он сам кидает вишневую бомбу на поле битвы. Она взрывает 2 зомби и больше не появляется во всей квадрологии. У вишни имеется ветка, соединяющая 2 головы. На ветке также находится 3 листа. На этот раз головы вишни имеют не только черные глаза, но и полноценное глазное яблоко. У каждой головы имеется и рот с выпирающим зубом. Способность вишни во взрыве. Она раздувается, а затем взрывается, после чего виднеется надпись «Кабум». Взрыв вишни распространяется во все стороны, кроме низа. Ведь зомби хоть и сгорели, но плитка даже не треснула. Оба этих растения имеют очень маленькую роль в четвертом эпизоде. Стена орех является украшением ко входу в компанию Bloom and Doom. Он состоит лишь из головы, 2 глаз с черными зрачками, а также ртом и небольшой улыбкой. Зубастик же имеет побольше интересных способностей. Последняя стадия эволюции показывает нам, что растение способно вырасти выше человека, примерно 2 метра в высоту. Имеет 6 листьев, мощный стебель, голову, на которой расположены шипы, и рот, полностью усеянный острыми зубами. Также зубастик может вытягиваться в высоту выше 2 метров, что было показано в инкубаторе для растений. Этот вид горохострела появляется в первом и третьем эпизодах. Он имеет 8 листков, стебель и голову, которая окрашена в голубой цвет. Сзади головы вместо листка растут прозрачные кристаллы, количество которых посчитать невозможно. Глаза, как и у оригинала, полностью черные. В первом эпизоде зомби после попадания 4 горошин в него полностью превращается в лед, после чего взрывается. В третьем эпизоде растение способно замедлять зомби, чего не было в первом. Также не была показана способность ледяного взрыва у зомби, так как его быстро убило зернопульта. Ранний дизайн ледяного горохострела был почти таким же, как и ранний дизайн обычного горохострела. Голова приплюснута, вот только вместо кристаллов сзади он имеет 4 голубых листка. Он, как и почти все горохострелы, появляется лишь в первом и третьем эпизодах, состоит из 5 листьев, стеблей и головы. Единственный из горохострелов имеет брови, что прибавляет немного харизмы. Сзади головы расположены 3 листка, выстреливает разным количеством гороха от 1 до 3 в секунду. В старом дизайне он имел сплющенную голову, черные брови и 3 листка сзади. Данный гриб появляется в первых 3 эпизодах, имеет ножку гриба, растянутую словно расстояние от Камчатки до Калининграда. Лицо находится на этой самой ножке, имеет черные глаза и брови, а также закрытый рот. На голове, а точнее шляпке гриба, находится дуло, откуда выходит огромное количество пузырей, способных проходить препятствия, такие как дверь. Днем дымник спит, его можно разбудить лишь кофейным зерном. Однако вечером гриб бодрствует. В раннем дизайне имеет серые глаза, более злое выражение лица, а также узкое дуло.
появляется лишь в одном эпизоде, а именно в третьем. Из всех растений имеет несколько примечательных черт, такие как 6 сухих листьев и тело, состоящее из зерен кукурузы. Лицо имеет зеленые брови и черные глаза. Вместо обычного дула растение снабжено стеблем, согнутым, создавая образ кукурузы. На конце стебля находится корзинка, где появляется зерно. Верно пульта поднимает стебель вверх, чтобы выстрел прошел прямиком в голову противника. Оно появляется лишь во втором эпизоде и является единственным растением, которое не имеет 3D модель. Также это одно из 3 растений, у которых нет корневой системы. Это значит, что вы можете взять это зерно в руки. Само зерно выглядит как обычный кофейный боб, который продается в магазинах. Его особенность заключается в пробуждении грибов днем, по крайней мере это работает на дымнике. Он является последним растением из первой части игры, который был показан в фильме. Его можно увидеть только в третьем эпизоде. Состоит из 5 листьев, стебля и головы. На этот раз голова более оборудована, ведь на ней есть шлем. Лицо же состоит из 2 черных полосок, нахмуренных глаз и 4-ствольного дула. Выстрелы горошинами не ограничены. Он может стрелять как 12, так и 30. Причем каждая горошина вылетает очередью. Этот боб появляется в 3 и 4 эпизодах, не имеет корневую систему, как и кофейное зерно. Это значит, что боб можно спокойно взять в руки. Тела у него нет, есть лишь голова, глаза, рот и антенна наверху. Выстреливает сжигающим лазером, способным прожечь несколько зомби сразу. Во время выстрела глаза становятся синими, а сам боб подпрыгивает. Он появляется в 3, 4 и специальном эпизоде. В 3 и 4 эпизоде имеет 6 листьев и голову. Голова и листья – отдельные части тела, так как во время атаки голова подпрыгивает и выстреливает одним большим сжигающим шаром. На голове есть зеленые брови, синие глаза и коричневое дуло. Цитрон также появляется в пародийном трейлере к фильму «Звездные войны. Пробуждение силы». Там он отсылается на BB-8, издавая те же звуки, что и оригинальный дроид. В трейлере Цитрон выглядит немного по-другому. Голова осталась на месте, а вот листья выполняют функцию колеса. Появляется только в 4 эпизоде. Эти горохострелы являются собственной разработкой Сильвера, а именно его проекта «Война». У этих растений есть руки, ноги, тело, шея и голова. Все части тела подвижны и имеют кучу листьев. Горохострелов в действии мы так и не увидели. Но учитывая, что разработка 5 эпизода уже идет, мы их скоро увидим. Это единственное растение, взятое не из игр серии «Растения против зомби». Внешний вид полностью скопирован с обычного горохострела. Он имеет красные светящиеся глаза. Он не плюется горохом, вместо этого он плюнул в Джорджа зеленым дымом, который превратил его в зомби. Сам эффект заражения является отсылкой на фильм паркерского периода, а именно сцену с дилофазавром. Самое мощное растение в игре было показано в пасхальном эпизоде ко второй части фильма. Это автомат. Хоть он и не имеет головы, стеблей или листьев, но зомби он убивает очень быстро, стреляет сразу очередью по несколько пуль с огромной скоростью. И на этом все. Спасибо, что досмотрели такой экспериментальный ролик. Также спасибо Меркурию за участие в видео. Ну а на этом стоит попрощаться. Спасибо за просмотр. С вами был Random Short Меркурий и всем goodbye.